Це подкаст громадського радіо. Зустрічі. програма про україно єврейські взаємини. Ви слухаєте громадське радіо і програму «Зустрічі». Мене звати Ліза Цереграцька. сьогодні. Інформаційним приводом до розмови, яку ви почуєте надалі, є новина, яку можна було бачити у новинних стрічках. Вона звучить приблизно так: в Ізраїлі припинили приймати репатріантів з Росії та Білорусі для українців. Послуга доступна. Це спонукає мене поговорити взагалі про репатріацію, як явище і про те, як вона відбувалася в Ізраїлі, тому що мені здається, що відбувалася і відбувається, тому що мені здається, що цей досвід для України нині є актуальним, і ще більш актуальним буде в подальшому. Моїм співрозмовником сьогодні є Ігаль Левін. Він офіцер армії оборони Ізраїлю, військовий аналітик. Я вас вітаю, пане Галю. На привітствую. Дім добре. Я в першу чергу, щоб розпочати нашу розмову, хотіла би запитати, як ви сприйняли цю новину, і які у вас думки виникають, коли ви дізналися, що ось громадян Росії та Білорусі більше не прийматимуть в Ізраїлі. Річ йде про екстрену репатріацію. Про а процедурах, процедури, не вообще. Ізраїль стоїться відкрит для всіх євреїв, як він був відкрит изначально. то є. Важно понимать такой момент, что Израиль образовался именно как дом, дом для евреев со всего мира, то есть они а как просто само по себе государство, и есть вот отдельная диаспора еврейская, есть Израиль, и оно никак не связано. Нет, то есть его как бы смысл существования для того, чтобы любой еврей, в том числе из России, мог всегда возможность приехать и получить свой дом, то есть получить гражданство и так далее. Вот, поэтому э, отменили экстренную, вот, э, вместе с тем, если через обычные там, порядки внутри самого Израиля, через МВД, и так далее, израильские, проходить процедуру, но там никого не интересует, на самом деле, откуда вы, там будет интересовать в МВД израильском, евреи или нет, то есть будут интересовать родственники, ваша кровь и так далее. Вот, вот этот нюанс важный, который, думаю, важно прояснить. Да, а расскажите, пожалуйста, что тогда отличие между экстренной репатриацией и обычной процедурой репатриации? Ускоренное было ускоренное получение статуса репатрианта, то есть э, без всевозможных консультаций, и так далее. То есть, процедура репатрианта на самом деле довольно ну, сложная, то есть, там идет проверка вашего еврейства, потому что если у нас разные, вот, у нас есть когда галахические евреи, то есть, когда по матери, вот, у нас есть возможность репатриироваться тем евреям, кого бабушки, дедушки евреи, допустим, при этом, скажем, то есть он на четверть евреи на самом деле. Там происходит проверка. Проверка документов в том числе, э, свидетельств, таких вещей. Например, евреи, которые там связаны, скажем, с Испанией, там будет проверка вот, до там, сотен лет, когда были гонения на евреев, и они были инквизицией изгнаны. Это все занимает долгие месяцы. Бывает иногда, даже когда все очевидно, и отец, и мать евреи, вот процедура может занять месяц, и даже полгода может занять. В то время как экстренное, это все очень было быстро. То есть консультации убирали, и, вот, и все это очень ну, можно было сделать ну, максимально быстро. Теперь этого нет. Теперь, как и любой другой еврей, через МВД то есть занимает время. Зрозуміло, це цікаво. Я насправді ну, десь на підсвідомості знала, що напевно така процедура може займати тривалий час, але те, що е, ви говорите, що навіть у випадку, якщо це очевидно, все одно проходить оцей аналіз. Чи вам відомі випадки, коли відмовляли в цьому, і репатріації не відбувалося? Хоча ну відомо, що батьки або там якісь далекі родичі євреї, чи таких випадків не буває? Таких не бывает, потому что, как я уже сказал, Израиль является домом для евреев, он с этой целью создавался. То есть э, как бы, э, это никто не поймет э, в самом Израиле даже. Ну, и да и невозможно, в принципе, принять такие решения. Нельзя запретить, закрыть еврею возможность репатриироваться и получить израильское гражданство, если он еврей. Опять же, есть специальная спецкомиссия, она определит еврей вы или мошенник, то есть вы хотите обмануть и так далее. Вот. Да, иногда проверка может занимать долго, вот. но если вы все-таки евреи и у вас есть полностью доказательства этого, то нет ни одной причины, почему Израиль вам откажет. Я взагалі трошечки поясню для нашої аудиторії, чому ми говоримо саме з вами на цю тему, тому що з відкритих джерел з цієї самої сторінки в Вікіпедії можна легко дізнатися, що ви взагалі народилися в Одесі, і у 9 років ваша родина приїхала до Ізраїлю. Тобто, ви так чи інакше бачили, як це відбувається. Звісно, що напевно мали якихось друзів, знайомих, які проходили цю процедуру. І коли я думаю про репатріацію, особливо про Израиль в цьому контексті, мені дуже неочевидним є оцей процес е, Співжиття і уживання між собою людей з різних культур, ну тобто, ми розуміємо, що напевно євреї з Іспанії і євреї з України або з Польщі, вони мають різний бекграунд. Чи ви спостерігали можливо в своєму досвіді ось якісь такі приклади, які можливо можете або навести, або пригадати визначити якусь тенденцію в цьому, чи з цим взагалі проблем не було? В Израиле нет, проблемы, конечно же, были, это очевидно, а в Израиле это называется плавильный котел, то есть когда очень много у нас есть всевозможных культур, вот национальностей, всевозможных стран, откуда вот эти евреи вышли. Их всех объединяет, да, то, что они евреи, евреи, все-таки нужно не забывать, это не нация, это конфессиональная общность евреев это конфессиональное. Ну, поэтому, кстати, в Израиле религия не или над государство, вот, и в Израиле не разделяют евреев и иудеев. То есть в Израиле любой еврей и иудей, любой иудей еврей. Вот. <клес> то есть там идет вопрос в набожности, то есть насколько этот еврей набожный, вот, или традиционен, или атеист. но все равно считается евреем-иудеем или евреем-евреем. Иудеем нет этого разделения, как было, скажем, в Советском Союзе. Вот, и поэтому, конечно же, когда у вас есть люди из Европы, люди из Северной Африки, люди из бывшего СССР вот, и еще многих других стран, в том числе это могут быть из Латинской Америки и так далее это очень это кардинально разные культуры. Вплоть до того, что в прошлом Израиле были трения, довольно-таки серьезные трения между ашкинаскими евреями, это европейцы и сифарскими евреями, это испанцы или Марокко. Ну, Марокко была колонией Испании. Трения были очень такими серьезными, не хочется в эту тему уходить, что на нем можно долгие часы говорить, но это была серьезная проблема. А решалась эта проблема и решается армией. В Израиле служат все, в армии призывают всех. Это говорит о том, что даже если вы еврей из Эфиопии, фалаша, это эфиопские евреи, если вы еврей из бывшего Советского Союза, если вы еврей из Испании, казалось бы, но ну, что общего между Испанией, скажем, Украиной территория бывшего Советского Союза, который развалился, или Эфиопия, что общего? Ничего общего, но 18 лет всех мальчиков и девочек призывают, и в армии в том числе есть культурные программы, плюс люди служат вместе, и так или иначе им приходится вместе уживаться. После того, как они отслужили, а служба идет годы, то есть это годы, даже для девушек это два года, то за это время ты видишь разных людей, разные культуры, и все, и все и ты, ты понимаешь, ну, люди понимают, что то, что их объединяет, то, что они евреи в конечном итоге. Неважно, какой у них цвет кожи, неважно, на каком языке они там изначально говорили, если, или их предки говорили, родители, например, которые приехали. В конечном итоге религия не отделена от государства, как я сказал. Это значит, что и в армии религия не отделена от государства. Это справление Святой Субботы, это праздники еврейские. Это соблюдение кошерута. В армии соблюдается кашрут обязательно, очень строго. И другие всевозможные вот такие вот вещи. Ты понимаешь конечно, в конечном итоге, что да, ты часть вот этой конфессиональной группы. Вот. Это называется плавильный котел, про который я уже упомянул. И это работает ну, на, по факту того, что мы видим, что есть Израиль, который как э, государство с, с, у, у, получается быть сплоченным и побеждать в война. войнах. Войны – это всегда главный тест, большой тест для нации. Война – это такой экзамен. Так вот, Израиль проходил много раз эти экзамены вот, с хорошими показателями в итоге, что говорит о том, что плавільний котел працює, та система працює. я навмисне ставитиму такі дещо спрощені і можливо перебільшені запитання, описувати якісь ситуації, тому що переконана, що широкий загал і більша частина аудиторії може не знати цих подробиць, тому одразу перепрошую, якщо можливо щось вам буде здаватися супер примітивним. Але коли говорити про репатріацію і про ось цей котел, де все переплавлюється, і з таким певним ну. Ну, елементом примусу, принаймні з того, що я чую, відбувається е, включення в соціум пристосування до цього соціуму і до правил цієї країни, чи постають питання про е, демократичність, про там не знаю свободу дій рухів вчинків. Не хочу, наприклад, там е, дотримуватись шабату або що. Е, чи це взагалі виринає і чи є якесь нерозуміння і неприйняття цієї та. Так, з боку репатріантів. Так, з боку репатріантів, ну і в принципі, чи породжуються, чи є дискусії на цю тему саме в ізраїльському соціумі серед ізраїльських громадян. Дискуссий? Дискуссий очень много. Вот есть дискуссии вплоть до того, чтобы отделить религию от государства даже такое есть: это коренные израильтяне поднимают эту дискуссию. Есть дискуссии о том, почему, например, ультраортодоксальные евреи не призываются в армию, они освобождены официально от призыва. Вот, это возмущает многих. Ну а многие, наоборот, защищают те, кто служат, при этом защищают ультраортодоксов, потому что считают, что они делают другое важное дело, они молятся, изучают Тору, чтобы сохранять иудаизм и так далее. И все это вырастает вплоть до очень горячей дискуссии. При этом Израиль этим гордится, Израиль всегда это показывает как большое преимущество, как то, что это демократическое общество, где можно разговаривать об этом всем и обсуждать. Вместе с тем в Израиле главенствует государство как главный институт, который определяет курс. Нет ни у кого нигде Монополий больше на, скажем, на насилие или на ну, определение курса, кроме как у самого государства. А это значит, что если у нас есть какие-то планы нацбилдинга, или у нас есть планы военного строительства армии, или планы вот, религиозного того или иного вот решения, то какие бы дискуссии вы ни развивали? Последнее слово за государством. И все это хорошо понимают. То есть авторитет государства довольно высок. Даже несмотря, кстати, вот на. Сейчас годы политического кризиса в Израиле, ну, наверняка, там, вот, кто интересуется чуть-чуть новостями, до него долетало, он знает. Кризис немножко демократии и других вещей. Даже несмотря на это все, авторитет государства как институции, его государственных, он высокий, очень высокий. Вот, как и доверие до этих институций. Ну, по сравнению с скажем, странами постсоветского пространства, например. Вот э э э это позволяет государству, его органам и так далее, осуществляют свои задумки, любые, какие бы дискуссии в обществе ни были. То есть дискуссии в обществе не, не саботируют. Да, бывают, опять же, очень сильные трения, бывают всевозможные дискуссии, бывают даже, ну, в том числе и протесты, и большие протесты, и всякие такие вещи. Но все равно это все остается в рамках парадигмы общего курса государства, которое куда двигается, туда и двигалось дальше. Вот, сменяемость, конечно же, власть, сменяемость лидеров, сменяемость этих э, лидеров не только национальных, но и лидеров, если э, там областные советы, армейские, военные лидеры, всевозможные, там экономические структуры и так далее. То есть в Израиле развитое союзное движение очень сильно большое, то есть это такие боевые профсоюзы, которые там тоже решающую роль играют. И другие всевозможные такие институции. Поэтому не нужно думать, что если есть какие-то дискуссии, где то то это вот э, саботирует где-то работу. Нет, не саботирует, вот государство двигается, вот, э, так как если у него есть авторитет, среди граждан. Причиною цієї довіри у цього авторитету, я так розумію, є досвід війни, про який ви говорили. А, да, но ну, связано армії. Армія – це, ну, вообще в любом государства, не только в Израиле, это, естественно, государственный институт один из важнейших. Потому что армия в конечном итоге предопределяет, что ваш суверенитет, суверенитет остается вашим. Даже каких-нибудь совсем крохотных островных государств, вот где всего лишь 100 тысяч населения, там тоже есть армия. И у Люксембурга тоже есть армия. То есть нельзя найти государство без армии на этой планете. Вот. А если у вас нет армии, например, как в Исландии, то там есть обязательно кто-то, кто вас защищает. НАТО, например, обязуется. То есть другая армия. Так как армия – это государственный институт, образующий институт во многом, в израильской концепции, которая называется «народ строит армию, армия строит народ». Но ну, на иврите оно звучит более, как бы, вот, более органично, чем на русском языке. Но что это подразумевает? Подразумевает, что служат все, они определяют э, судьбу дальше армии, ее развитие. Все, э, любая элита военная, это выходцы из народа простые, то есть вы не должны быть какой-то элитой, вы не можете купить себе звание, вы не можете купить себе знания. Э, все генералы э, и все спецназовцы прошли от простых солдат, будучи простыми графинами с простых семей, в дальнейшем эти военные становятся политиками, и мы можем видеть, что вот огромная плеяда политиков Израиля и больше половины парламента Израиля это военные люди, то есть 60 процентов примерно или 70. Мы знаем, например, что Биби Тоняо хорошо известный, вот он спецназовец, офицер, а, который был до него Беннет, он тоже спецназовец, офицер. Ариэль Шарон, вот который был тоже в начале нулевых, вот он генерал вообще. Вот очень почти большинство. Это профессиональные военные, офицеры, спецназовцы и так далее. И они выходцы из низов, с простого народа. То есть люди понимают, что есть социальные лифты. То есть если а, какой-нибудь гражданин Израиля, молодой, 18-летний, хочет сделать военную карьеру, у него открыты все двери перед ним. Он может стать офицером, а стать генералом, он может пойти потом в политику и может в конечном итоге стать даже вот, премьер-министром вот, или просто министром или депутатом. Вот, э, так как эта система работает, и люди его очень увидят своими глазами, как э, одни поднимаются снизу на, наверх, и так далее, то, конечно же, это дает э, доверие институциям. Понятно, что институция это не бутафория, это не какие-нибудь там не знаю, купленные олигархами, какие-нибудь там и так далее. Вот, э, э, фирмы там вот, вуалью закрыты, э, есть э, живое, э, живой процесс. Вот, и все эти институции в том числе служат как бы для людей они против людей, то есть они не являются антинародными с точки зрения народа, людей. А, потому что большие массы молодых ребят проходят через армию, и их родители, то есть у них всех есть родители. В Израиле не существует контрактной армии, то есть есть только призывная. То есть у нас только призывники, ну призывная или резервисты, контрактники – это только офицеры и старшины. Так вот, любой солдат, он призывник, а значит, у него есть братья, сестры, папа, мама, то есть родители. То есть он, он платит, платит общество. И он призван по закону, то есть он не пошел быть солдатом профессионально, вот как говорят, что никто не рождается быть солдатом, контрактники или наемники, они идут за деньги добровольно, вот, и так далее. Вот, то в Израиле не платят зарплаты солдатам, они же призывники. То есть получается, если тебе не платят зарплату, и это не твоя профессия, и ты не солдат, а ты хочешь, например, потом, когда ты отслужишь три года в армии, стать художником, дизайнером, программистом, инженером, врачом, неважно, и так далее, это говорит о том, что действительно характер народный. Вот, то есть все должны нести это бремя. То есть армия рассматривается как бремя, с одной стороны, но и честь. Это почет. Этот почет подчеркивается тем, что, например, арабы и граждане Израиля арабы, они освобождены от службы в армии. То есть подчеркивается как бы элитарность. Вот только евреи и израильтяне имеют право служить в армии. А арабы освобождены от этого. При этом арабы-израильтяне пользуются теми же самыми э, привилегиями, как и граждане. То есть они могут учиться, могут стать хоть врачом, хоть хоть кем угодно. Даже арабские партии, кстати, есть в парламенте Израиля, могут стать талантливым инженером и уехать потом за границу в Европу, куда-нибудь такое есть. То есть израильские арабы, которые стали там, талантливыми какими-то деятелями и уехали в Европу жить и хорошо зарабатывать, и им не нужно было служить в армии рисковать жизнью и так далее вот вот этот подход он показывает и израильтянам молодым и евреям израильтянам показывает элитарность вот и, и то что это честь Служить в армії, а не какая-то обізаловка, вот котро нужна ткасіть, нужна збіжати і так далі. Службу в армії проходять абсолютно всі. Ви про це зазначили. Я думаю, що це про це більшість також знає, і жінки, і чоловіки. Але коли йдеться про репатріацію, особливо там про е, перші хвилі, так би мовити, е, могли приїздити люди, наприклад, літнього віку, чи вони теж мусили служити, чи в них був якийсь інший спосіб інтегруватися в суспільство. Ну, обычно тут очень зависит, в каком возрасте. Но обычно, если репатрианты в возрасте призывном, то есть, скажем, 18 лет, 20 лет, его призывают, конечно же. Если у него есть семья, то там есть разные программы. То есть, вплоть до того, что он служит там совсем немного, полгода, например, и уходит сразу в резерв. Но так или иначе стараются всех репатриантов, да, тоже их призывать в армию. Ну, конечно же, если репатриант ему там лет, скажем, за 30-40, 40 лет. Э нет, вообще даже военные израильтяне, кадровые в 40 лет уходят на пенсию. Как бы его не призывают. Но если речь идёт о молодом человеке, вот, то, конечно же, его его призовут. Я что хотела уточнити, наскільки взагалі кар'єра військового є е... Зручною, комфортною, такою, що там не знаю, що є, що варта наслідування, так би мати. Ну, Тому що ми знаємо, що цей стереотип військового в пострадянських країнах, зокрема в Україні, ну це таке собі, можна було зробити десь і краще, тільки якщо це дійсно не справа твого життя, не твоє захоплення. То яка ситуація в Ізраїлі з цим? Точно она некомфортная. Ну, как вообще любое военное, военное ремесло некомфортно. Зарплаты у профессиональных военных невысокие. Лейтенант, старший лейтенант, капитан получают невысокие зарплаты. Даже старшие офицеры, скажем, с майора и выше, майор, подполковник, это меньше, например, чем IT, чем сфера IT. Тут уже такой, такой момент понимать. С одной стороны, да, армия полностью заботится о своем офицерском корпусе или старшины, которые решают связать свою жизнь с армией. То есть есть военные ваучеры, есть помощи, вам помогут, докупят, если вам чего-то не хватает, есть военные городки, военные магазины, то есть есть система поддержки, очень мощная социально. Но вместе с тем, если ты талантлив и желаешь, будучи врачом, инженером или айтишником, ты будешь зарабатывать много больше денег, чем в армии. То есть армия – это не то место, куда нужно идти зарабатывать деньги. Вот как-то так. И во многом это специально держится для того, чтобы туда не шли просто карьеристы, которые просто ради денег это делают, а шли люди, которые действительно хотят свою судьбу связать с военной стезей, которая некомфортная, конечно же. Вот. Нет ничего комфортного вот, быть профессиональным военным. Это делается, да, специально для качества людей, чтобы шли те, кто действительно хотят, а не те, кто хотят подзаработать денег. Вот. Плюс система отбора высокая, то есть сложно попасть на офицерские курсы и легко с них вылететь с этих офицерских курсов. То есть отбор довольно серьезный. Более того, потом, когда с младших офицеров поднимаются на старших, там тоже идет отбор, очень много майоров увольняют еще до 40-летнего возраста. То есть не пытаются создать огромные когорты вот, офицеров, генералов, военных и так далее, как это можно в той же России видеть, когда там просто невозможно вылететь из российской армии, там, даже если ты опальный военный, то тебя просто на какую-то должность переводят и там, ну, типа незначимый. В Израиле такого нет. Армия оптимизирована, нет незначимых должностей. Если ты не нужен, тебя увольняют из армии. Это, кстати, в том числе держит в страхе очень многих там, офицеров, э, в тонусе даже. Не в страхе, можно сказать, а в тонусе. Э, быть уволенными, а значит быть хорошими, лучшими. То есть э, действительно выполнять свои функции, вот, карьерный рост и так далее. Добиваются этого с помощью, опять же, статуса элитарности, статуса значимости, статуса чести. Уж это честь э, статуса того, что да, одна из сильных армий в мире – не проигравшая ни одной войны, вот, э, с передовыми технологиями, тем или иными, и так далее. И так далее. Э, армия, просто нужно понимать, что в Израиле армия рассматривается как органичная часть общества и государства, а не как отдельная институция. Э, она не рассматривается как что-то чужеродное. Вот. Э, э, трудно найти человека, который не служил. То есть, если вы просто идете по улице, то вот э, мать с двумя детьми в коляске служила кем-то продавец где-нибудь, какой-нибудь фалафель в магазине служил где-то, таксист, куда вы сели, тоже служил. То есть куда они глядят, с кем не поговорят, где-то служил. И это создает вот эту атмосферу того, что это общее дело, или как классики говорили, республика, да, общее дело. Вот общее дело, то есть это не бремя, это не что-то чужеродное, это не кто то карьеристское, это не что-то где-то там, где какие-то профессиональные вояки-убийцы, нет, это что-то народное, что касается всех абсолютно. Я хотіла запитати ще вашої думки, напевно, на сам кінець нашої розмови, тому що ви з українського контексту, тобто ви його розумієте, ви в 16-му році повернулися в цю країну, ви розумієте те, що відбувається довкола, і ви так чи інакше знайомі теж з рівнем і з атмосферою цієї країни. Як гадаєте, яких правил або якого вектору було би доцільно притримуватися в Україні в контексті? Репатріації, тому що ми розуміємо, що на превеликий жаль, внаслідок цієї війни таке явище, як репатріація до України, вона буде, я так думаю, що достатньо поширеним явищем в майбутньому. Які ваші думки з цього приводу? Ну, Во-первых, тут важная ремарка есть, каждый год я все-таки возвращался из Израиля, летал и так далее, вот, поэтому все-таки контекст Украины я знаю, знаю не, так, не так хорошо, как, скажем, мог бы знать коренной украинец. Но что мне видно и что я могу сказать точно, что когда война закончится, очевидно будет, что это будет только передышка перед следующим витком. Россия все это так просто не оставит. А это значит, что будет подготовка к реваншу. Это будут отпугивать людей, а не привлекать людей обратно. Как только будет возможность, например, уехать или откроют границы, наверняка многие захотят уехать. Это говорит о том, что государству нужно будет, во-первых, нанести, ну, государству, имеется в виду и всему народу, сейчас миллионы, миллионы силы обороны в Украине, если всех вместе брать, нанести такое поражение России, чтобы была, во-первых, национальная гордость и уверенность в завтрашнем дне. Это первое. Важно. То есть не просто как-то договориться с Россией там, на выгодных Украине позициях, а действительно нанести очень бол болючее поражение. Такие болючие, как Израиль наносил, скажем, в 60-дневной войне, в 67-м году или в войне судного дня арабским странам. После чего как бы, был, было чувство гордости и желание быть причастным к этому. Так, чтобы у всех граждан Украины было желание быть причастными к этому. Вот, это первое. Вот второе, что очень важно, создать внутри государства максимально благоприятные условия для украинцев, чтобы даже несмотря на страх большой войны, очередной, было желание здесь развиваться, развивать бизнес, развивать ну, себя, своя, свою семью, не бояться за будущее своих детей и так далее. Вот. И какие-то программы, в том числе, я не отметаю возможность какими-нибудь программ для репатриации как раз украинцев, которые сегодня оказались за границами Украины, чтобы они могли вернуться. Третье. Важно очень, чтобы украинцы не к ним не относились ни в коем случае к каким-то неправильным украинцам, украинцы, которые сбежали, украинцы, которые там, вот, ничего не сделали и так далее. В Израиле никто не рассматривает на евреев, которые, скажем, во время войны их не было вот, в Израиле, а потом они приехали, никто их не рассматривает как предатели. Израиль является домом всем израильтянам. Вот. Если кто-то оказался за границами Украины во время там, битвы за Киев, это не значит, что он не сможет быть полезен государству в будущем. И полезным государством он может быть по-разному. Кто-то воюет, кто-то платит, кто-то строит, кто-то делает, кто-то лечит. Есть тысяча один как бы, вот, важная вот, да, функция, которая позволяет государственному аппарату существовать. А значит, существовать и нации, и суверенитету. Это важно понимать украинцам. И после того, как война закончится, нужно понимать, что очень много будет инвестиций, много чего Запада, с Европы и не только будут вкладывать бизнесмены в развитие проектов. И было бы очень хорошо, чтобы внутри этих проектов было место как раз для украинцев и репатриантов. Вот, социальное жилье какое-нибудь, например, и не будет экономически новые там, проекты и так далее. Государство должно показать своим людям, что оно является народным, то есть оно является действительно для, для граждан, они а чем-то чужеродным, вот, а защитили его только каста каких-то избранных воинов. А остальные украинцы, они недостаточно украинцы. Это будет прямой путь к краху, вот, защита нации – это дело всей нации, это должны понимать все, и государство должно максимально это показывать всем вот людям, что все украинцы являются одной большой семьей. Такою була розмова з офіцером армії оборони Ізраїлю, військовим аналітиком Ігалем Левіним. Ви слухали програму зустрічі, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації Українсько-Єврейська зустріч. Мене звати Ліза Цереграцька. Слухайте, думайте. Зроблено на громадському радіо.